Оце надо було так взбодрить мене з самого утра. Всем привет, вы на канале Гвардио. А ну-ка напишите мне сейчас в комментариях, на что первое у меня упало мое внимание. Как вы думаете? Ну-ка, давайте свои варианты озвучиваем. Свои варианты озвучиваем. Я только что как бы курсором мышки сделал, скажем так, небольшую подсказку. Я думаю, ее более чем достаточно. На самом деле здесь такие классные легендарки. Такие можно мувы провернуть в этой катке. Ну, посмотрим. Ну, в принципе, я давненько не играл на гоблинах-мехах. Я думаю, уже к этому моменту многие кто написал в комментариях, что на что у меня упало внимание. Ну все же. Тут есть гоблины-мехи, есть Empress Light, и я давненько не керил Empress Light. Я через нее играл, но не керил. И, возможно, это та катка, где я ее попробую закерить. А возможно, это будут охотники. А возможно, это будут охотники, а не гоблины-мехи. Так, ну духовный талисман мы по-любому берем, потому что я уже несколько раз обжигался на своем личном опыте, играя против жрецов. А когда духовный талисман ты скипнул со старта, то жрецов ты мало как можешь законтрить. Поэтому, ребят, если вам падает духовный талисман, я рекомендую его не скипать. То есть, ну, оставьте. Если есть вариант выбрать один из 3 предметов другой, то лучше выберите один из 3 предметов. Хотя, на самом деле, духовный талисман в некоторых сборках довольно-таки хорошо заходит. К примеру, если у вас, ну, начальные эльфы, а не то, этот духовный талисман дает нереальный импакт начального эльфа, если против вас куча физического урона. Тут, кстати, еще убийцы. Я возьму, наверное, палочку-выручалочку, потому что у меня есть как бы 2 охотника. И есть небольшой шанс, что я все-таки буду начинать через охотников. Не знаю, конечно, насколько сейчас импактовая игра через охотников, но думаю, на старте, для того, чтобы дойти до средней игры, на охотниках самое то. Хотя, если собрать имбу, самую, я считаю, имбовую сборку, ну ладно, не самая имбовая. Есть имбовая, это драконы, ведьмаки, Кирисвен. Это самая имбовая сборка. Но! У меня есть еще одна имбовая сборка, если ее, в принципе, собрать, то это прям будет развал кабинета без смс-регистрации. Просто будете выносить всех и вся вперед ногами. Спокойно. На одном Не, ну это надо брать. Единственное, что так у меня нету снайпера для этой клятвы гнома. Ну, я возьму. Я возьму на будущее. Я что-то верю, что ко мне довольно-таки рано придет снайпер. Я в это верю. Хотя, наверное, это я сам хочу в это верить. А по факту это будет совершенно не так. Ну, надежда умирает последней, правильно? Это одна из моих любимых фраз в этой игре. Надежда умирает последней. Поэтому верим, держим кулачки. Там, не знаю, что-то еще. Иконы вокруг стола у меня стоят. На стене у меня тоже все иконы есть. Отче наш перед игрой я прочитал. Поэтому я уверен, что в этой катке мне 100% повезет. Ну, надеюсь. В общем. Как я уже раньше сказал, я не рекомендую скипать духовный талисман. На своем личном опыте я уже множество раз обжегся, играя без духовного талисмана. И в особенности это, еще в той особенности, когда ты не можешь перестроиться в тех же самых гритеров. Потому что если ты перестроишься в гритеров, то у тебя 99%, что ты и так проиграешь. То есть у меня вот такие вот основные билды были, когда против меня выкатывался жрец. Я скипнул духовный талисман, и все, и мне хандарики. Ну и ладно. Блин, а в чем же сегодня таком покатать, интересно? Капитан Прайс, Капитан Цена. Прикольно. Неплохой такой ник. Капитан Цена. А можно как бы пробивать их уже, а? Я думаю, время пришло их убивать. Не? Ты так не думаешь? Ну да, у меня пока что на самом деле, если так посмотреть, то стол довольно-таки слабоват. Мне нужно хотя бы никакое усиление, чтобы чувствовать себя прям уверенным. Хотя тут воины, я думаю, просто не смог пробить их адекватно. Хотя у меня и шмоток на домах особо нету. Короче. В самом деле, если ко мне придет тренд в двоечку, у меня уже будет ничего себе стол. Он у меня будет крепок, как никогда. Можно было бы, конечно, сейчас продать одну волшебницу и поставить немножко зверей, но эти 10%, я думаю, сейчас роли не сыграют. Потому что, ну сколько мне там урона добавится? Плюс 5 урона к одной фигуре? Так это как кот наплакал. Это реально как кот наплакал. Вот если бы ко мне VR-ка пришла, вот тогда было бы замечательно. Так, ну ладно. Пока что у меня в планах такой билд. Я хочу попробовать сыграть через гоблинов мехов. Это пока что.
Но, так как мне пока что идут охотники, я, возможно, сыграю через имбовый билд, о котором я, кстати, говорил и не закончил. Это охотники плюс кунг-фу. Через Кири МК, естественно. Если собрать такой билд, я думаю, там без шансов я буду вносить любой стол. Потому что охотники плюс кунг-фу, Кири, Манки Кинг — это прям то, что доктор прописал. Будет сноситься лица без смс и регистрации. Вот серьезно, там ваншоты будут лететь только так. Даже на самом деле, без его палки, там ваншоты будут лететь только в путь. И на самом деле, если я закирю медузу, ну да, вот давайте подумаем, что если я закину медузу еще сверху, я закину эту мантию, во-первых, у меня будет бить медуза чистым уроном, и сплэшем чистым уроном будет бить, так еще и будет синергия кунг-фу срабатывать. Это прям вообще выше крыши урона будет. То есть, если у вас Манки Кинг не заходит, допустим, против каких-то там билдов, и его палка не работает адекватно, то, в принципе, через Кири и Медузу можно довольно-таки поиграть хорошо будет. Жалко, конечно, синергию Киры не сможем докинуть, но там и так предметов будет мало. Ну, вот это, короче, это один из и балансных билдов. Биндов, хотел сказать. Биндов. Да, забинжу на какую-то кнопочку и все. Вот этот имбовый билд. Такой чисто кнопочку нажал, и этот имбовый билд выставился. Ну, если бы это так было. Если бы так это было. Кстати, пришло 3 жреца и боги. Это намек? Это намек на то, что мне нужно сыграть через имбовых жрецов и богов. Но, в принципе, здесь есть жезл Киры. Можно и попробовать, как бы. Можно. А можно, как бы, не мудрить и играть на том, что идет. А потом уже в конце перестраиваться. Например, мне сейчас идут охотники, и вот в что я могу перестроиться. Приходит мантия, то, в принципе, я кунг-фу доставляю. И играю через Керри Манки Кинга, через синергию кунг-фу и ваншотаю все, что есть. Потому что я бы поставил себе сразу ведьмака, ой, волшебника. Чё я хочу сказать ведьмака? Думаю о чистом уроне и говорю о ведьмаке. Серьезно? Ну, нормас. Чисто мысли ни разу не путаются. Это знаете, как это происходит? Это ты думаешь об одном билде, понимаешь, что ты можешь к этому билду доставить еще там ведьмаков, кого-то там еще. А вот, кстати, снайпер. Ну, конечно, спасибо, что ты на 9-м раунде ко мне пришел. Мог немножко и раньше прийти. Почтить своим присутствием, так сказать. Но... Ой, по всей видимости, у него были огромные дела. Он чул вообще Манки Кинг сейчас пришел уже. Ну, ладно, не завидую. Ни грамма не завидую. Можно было бы Абадона сейчас взять. Вместо Трента, потому что Трент у меня как-то даже апаться не хочет. Но если Трента в двойку собрать, то там много отхила будет. Хотя на самом деле, если мне придет сейчас еще один охотник, то я в принципе вот этих вот всех убираю, ставлю себе 6 охотников и имею довольно-таки сильный стол. 6 охотников даже в единицу будет разваливать, нечего делать. Ну, короче. Я говорил про охотников, кунг-фу и почему они бы били чистым уроном. Во-первых, синергия кунг-фу — это чистый урон. Во-вторых, у меня бы стояло 2 волшебника, один из них был бы демон. И вот эта вот синергия демонов через мантию короля передавалась бы в одну фигуру. И там был бы тоже чистый урон. Ну, естественно, если бы кто-то не закрывал ведьмаками. И тогда бы у меня демоны отключались. Но в целом, это круто. Прикиньте, вы собираете билд себе охотники кунг-фу, закидываете эту мантию, допустим, в какую-то условную медузу, либо же лучше в Манки Кинга, потому что Манки Кинг — это имба, там был бы вечный стан, там срабатывало бы кунг-фу, нечего делать, и все, это был бы развал. Кстати, завтра, ну, для вас это будет сегодня, для меня это будет завтра, выходит патч баланса. И знаете что? Я не знаю, что разработчики курили, но один из самых таких жестких введений — это убрать с рапиры шанс выпадения 1%. Вдумайтесь на мгновение, что такое в каждой игре есть шанс достать рапиру из рандомного сундука. Это вот тот меч, который дает плюс 400 урона сейчас. Ну, в завтрашнем патче он давать будет плюс 400 урона. Прикиньте. Вдумайтесь на мгновение. Имбово это или нет? Я считаю, разработчики с шапочки из фольги там перекурили что-то неизвестного, наверное, свои бамбуки, камаши, что они там, бамбуки в основном. Они решили там забить косяк из бамбука и просто выкурить его, не знаю, все вместе, всей компанией, потому что их что-то жестко понесло. Антимага, как обычно, не нерфили, зато... Кстати, я, наверное, возьму мастерскую бума. И еще мне баф людей выпал. А так как у меня нету сейчас охотников, мы берем баф людей. Правильно? Я считаю, правильно. Поставим баф людей, будем апать потихонечку уровень.
Вот так вот сделаем. Вот так вот нам сделать надо. Еще, кстати, я сейчас возьму мастерскую Бума. И я хочу взять нормальные керри-шмотки. То есть упадет мне маска второго тира, которая на реген хп. Упадет мне Мьёльнир, то есть будет классно. Поэтому я, наверное, все-таки возьму ее, а не какую-то другую шмотку. Так, вот так вот Discord перерабатываем. И... Да! Хорош. То, что доктор прописал. Ну-ка, иди сюда. Нет. Нет. Нет, пожалуйста, нет. Я прошу тебя, нет. Уйди со своей... Обезьянья ты морда. И жди меня, жди меня, жди меня. Я к тебе приду, я к тебе приду. А почему такое усиление мне не прошло на раунд назад? Хотя на самом деле, я думаю, даже такое усиление мне бы не помогло. Там чел со своей палкой вечно меня станил, но это чисто мой косяк, потому что я неправильную расстановку сделал. Ну, сейчас мы немножечко переделаем, там, перетасуем чуть-чуть все, и будет все замечательно. Будет все прекрасно, будет все круто. Да. А еще у меня появилась другая идея. Знаете, как мы можем сыграть? Мы можем сыграть через дубликаты. Ну ладно, давайте я вернусь к тому, о чем я говорил. Во-первых, патч. Для вас сегодняшний патч, который выйдет, это лютая дичь. Я не знаю, что разработчики там курили, чтобы выпустить конкретно такой патч. Это бред. Если вы думаете, что там будет нерф антимага, нерф Манки Кинга, либо что-то еще, то единственное, в чем вы будете правы, это нерф Манки Кинга. Но не прям шикарный нерф. У меня нет слов. Вот просто зайдете ко мне в телеграм-канал, я эту новость выпустил, и там есть вся информация по поводу сегодняшнего патча. Это хрень полнейшая. Ну просто, это неадекватные балансы там. Единственный адекватный баланс — это легендарный тролль, которому сделали, что когда в ближнем бою юзаются топорики, юзается она на 2 клетки, а не на 1 клетку, как было до этого. Вот это единственный адекватный баланс. Все остальное неизвестно. Там Некромикон написано, что уменьшили его КД до 45 секунд. Вопрос. Нерфанули ли они ту тему, когда у тебя появляется 4 зомбаря? Еще они написали, что они как-то поднерфили этих зомбарей. То есть там они теперь не так дамажат, как я понял. Но все это мы можем узнать только тогда, когда, естественно, патч выйдет, и мы сможем это своими собственными ручонками потестить. Firefox. Что-то такое знакомое Firefox. Я когда-то где-то видел. То ли это название чего-то, то ли что. Firefox. Не помню. Вот что-то такое на языке вертится, в голове там крутится, мутится. Но не помню. Вот серьезно не помню. Хоть убей, не помню, вот серьезно. Что-то такое в голове вертится, что-то с чем-то связанное. А вот что конкретно? Непонятно. Непонятно. А еще, кстати, знаете, что мне интересно? Так, ну тут эльфы я их без шансов развалю пока что. У меня охотники, поэтому эльфы для меня как-то не страшны. Я надеюсь, сейчас он ко мне придет. Я заберу у него его винстрик и буду чилить. И буду чилить по полной программе. Мне бы, конечно, 6 охотников пришло. Вообще было бы шикарно. Цены этому не было. Но 6 охотников, как-то, знаете, не хочет приходить, судя по всему. Вот сколько у меня сейчас охотников? 3, 4, 5. У меня 5 охотников есть. 5 охотников, ребят. 5. Абсурд. Ну, керить сейчас алхимика через синергию Киры, как по мне, это ошибка. Ну, типа, алхимик сейчас ничего не сделает мне. Да и в целом по игре он ничего не сделает. Я бы его не делал под синергию Киру конкретно сейчас. Да. В общем, весь анонс сегодняшнего патча посмотрите в телеграм-канале. Вот серьезно. Там все есть, там все написано, но самый жесткий прикол — это с рапирой. Зачем они так сделали? Почему они так сделали? Почему они нерфили того, кого не надо, балансили того, кого не надо? Самое смешное то, что они поднерфили цвету. Цвета, которая прыгает на лицо. Это Мипо. Вот этот вот Мипарь, который прыгает на лицо, ее поднерфили. Класс. Ну, молодцы, ребята. Реально поднерфили то, что не надо было нерфить. Зачем? Почему?
Там Firefox нашел Empress Light себе на 8 уровне. На 15 раунде, точнее, даже так я это выражусь. Но на 8 уровне. Добротно. Красава. Ну, добавить мне нечего. Реально красава. Похоже, он будет играть либо же через дубликаты, либо же он будет играть как-то через эту импресску. Ну, посмотрим. Пока что опасаться нет смысла. Пока что. Ой, ничего себе! Вот это дела! Вот это дела! Ты прикинь? Ты прикинь? 6 охотников сейчас могу выставить. 6. Обалдеть. Обалдеть. Усиление, которое мы заслужили. Всего лишь на 16 раунде я поставил себе 6 охотников синергию. Круто. Я считаю... Во. Так, вот этот предмет мы скипаем. Хотя можно попробовать предмет 3-го тира найти. Если мне гиперстон упадет, будет шикарно. Так, вот маг пришел. Пока что я не знаю, что взять, потому что там, во-первых, посох 3-го тира, во-вторых, шарбезный есть. И если там есть магия, то я лучше шарбезный, наверное, возьму. Хотя... Ой, а кто мне сюда свой винстрик притащил? Ой, спасибо. Ой, спасибо тебе за винстрик. Ой, спасибо. Ой, все. Ой, спасибо. Я так рад. Я так рад. Несказанно рад. Чё ж мне взять? Вот реально, что мне взять? Взять мне шарбезным? Или взять посох 3-го тира? Я вижу одного, второго, третьего. То есть я вижу здесь 3 магов как минимум. Как минимум здесь есть 3 мага. А знаете что? Я, наверное, попробую сыграть через дубликаты цвет. Попробую сыграть через дубликаты цвет. Поэтому, наверное, я возьму посох 3-го тира. Соберется у меня пару разорчиков под Empress Light. Это будет четко. Поэтому, да, я, наверное, возьму все-таки посох 3-го тира. Он не помешает. Но, наверное, надо было чуть позже это делать. Да, наверное, мне надо было чуть позже это сделать, потому что я этот посох 3-го тира сейчас никак реализовать не могу. Да, в действительности я никак этот посох 3-го тира реализовать сейчас не могу. Мне его некому дать. Он как бы сейчас в Миране будет висеть, ну а толку того, что он там висит. Он усилит Мьёльнир и усилит ее стрелу. Это все. Это все, что она как бы может сделать. Ладно. Сейчас 9 уровень возьмем. Будем быстренько апаться по фигурам. Ну, как быстренько? Как игра позволит, естественно. Если игра позволит, то все будет замечательно. Я смогу быстренько апнуться по фигурам, сделать хорошие дубликаты себе и выносить здесь все и вся. Хотя на самом деле мне и так хорошо. Мне реально и так хорошо. Единственное, кто меня вот смущает, это вот этот маг, который играет через полных эльфов. Почему он меня смущает? Это чисто из-за того, что он играет через волшебников. То есть, если я буду играть через дубликаты, через магический урон, ну, вообще через урон со способностей, то он может поставить элементарно морских, и эти морские меня вынесут. Без шанса вынесут. Ну ладно. Ладно. Ради контента можно как бы поиграть на дубликатах. Правильно? Правильно. Поэтому, ребят, я жертвую имбой ради контента. Правильно? Все. От вас лайк. От вас лайк. Заслуженный лайк. Все, жду. Так, кто это? Кто это? Это гоблин мех. Гоблин мех, но пока что я его спокойно выношу из-за того, что у него нету фоллового бафа гоблинов. Так что пока что без проблем буду выносить. Знаете, в чем будет минус? Минус будет в том, если он найдет себе полных механизмов. Хороший стан от Мирана, мне нравится. Мне нравится такой станчик. Сейчас потихонечку берем еще уровень. Сейчас будет 20 раунд. На 20 раунде, надеюсь, ко мне придет шлем Ареса.
Ну, мне бы реликвию такую хотелось, вот именно шлема Реса. Кстати, наверное, мне не получится гоблина заабузить, потому что у меня слишком сильные охотники по дамагу с руки. Ну ладно, посмотрим. Получится, не получится. Там уже разберемся. Но в целом, в действительности, можно будет реально сыграть через дубликатов. Главное, чтобы не импреска пришла. Придет импреска, у меня будет посох третьего тира, несколько разорчиков. И с посохом третьего тира я буду разваливать, ничего делать. Еще мне надо много арканцов. Мне как минимум нужно несколько пар арканцов. Для чего мне нужно несколько пар арканцов? Это для того, чтобы у меня моментально активировались способности со старта, если я буду играть через дубликатов. Шлем Ареса. А мне нравится. А мне нравится. Такой-то артефакт мне точно нравится. Кстати, о птичках. Сейчас заюзаем шлем Ареса, и я, наверное, буду что делать. Вот это я точно продам. Кунку поставлю точно, потому что кунка нужен. Как-никак это хороший контроль. Станчик, все такое. Под дубликатами неплохо зайдет. Хотя на самом деле, кунка мне может и не нужен. Так, там фуловые гоблины появились. Меня смущает то, что там есть маги. Вот это вот меня смущает. Маги меня могут сносить с моими дубликатами, нечего делать. Если не найду шарбезны. Ну, посмотрим. Там у чела, кстати, ника Бобус. Бобус. Нормально. Там будет инсектоиды, судя по всему, у топчика. Ну, у топчика, у того, у кого хп больше всего сейчас. 98 хп у молодого, ничего себе. Нормально так он там покушал. 98 хп имеет. Добротный чел, добротный. Так гоблин был, да, получается? Да, это был гоблин. Так, один дубликат у меня появился, это хорошо. Угу. Медуза. Пока что так сделаю, усилю себе стол. Жреца возьму. О, тролль и темпларка. Тролль и темпларка. Хочу я и не хочу этого, а? Хочу я или не хочу? Но в принципе, под моей идеей, мне темпларка не нужна. Да, темпларка сильный герой, не спорю. Темпларка сильный герой. Но конкретно сейчас, я думаю, она мне не нужна в моем билде, в моей затее. Она даже как танк неплохо смотрится, эта темпларка. Но у меня затея другая. Хорош. Пока что мне идет то, что мне надо. О, а знаете что? А можно сыграть через дубликаты, поставить жреца этого. Несколько этих жрецов. Если Некра найду, то под Empress Light это будет полный развал. Я думаю, попробовать все-таки рольнуть шмотку. Но жрецов вроде бы как бы не намечается. Вроде как. По магам там пока что тоже все грустно. Там нету ни у кого посоха третьего тира, поэтому я думаю скипать и найти все-таки Некра попробовать. Хотя, наверное, знаете, когда я скипну? Наверное, когда скипну всех своих ненужных персонажей, поставлю уже дубликат, и тогда я буду, соответственно, ролить. Я думаю, лучше так сделать. Тогда мне и Омник на самом деле пригодится. У Омника чистый урон неплохой такой. Немножко предмет вытащил, но ничего страшного. Так, эльф. Но эльфа пока я не боюсь. Он через Манки Кинга что-то играет. Он хочет сделать себе эльфа в кунг-фу. Вот что он хочет сделать. Ну, на самом деле, я не знаю, в чем смысл эльфов под синергию кунг-фу. Непонятно. Кстати, жрецы мне бешено идет. Точнее, этот жрец. Да вы гляньте, как этот жрец идет.
Неплохо. Яйцо. Шикарно. У меня 2 жреца есть теперь. В принципе, я уже, наверное, распродам своих охотников сейчас. Поставлю дубликаты. Так вот, тролля поставлю. Да, стол у меня сейчас, конечно, послабее будет. Ну, посмотрим сейчас. Посмотрим, может, мы как-то сможем выпутаться из этой ситуации. Надо немножко расстановку правильнее, грамотнее сделать. Так. Кто тут у нас? Это Firefox. Слабенький пока что маг. Пока что. А, понял. Поспешила с расстановкой. Очень поспешил с расстановкой. Да. Я дичайше поспешил с расстановкой. Короче, мне нужны арканцы. Боже, как под заказ идут эти арканцы. Минер. Еще минер. Хорош. Так, ну мне теперь по-любому нужны арканцы. Если найду импресску, у меня будет несколько пар арканцов сразу. То есть, смотрите, у меня сейчас в одной фигуре арканцы. Придет ко мне импресска, я ставлю эту импресску, и у меня становится 2 пары арканцов. Одна пара арканцов будет в моих дубликатах. Это круто. Там, конечно, бог маг собрался. Вот, смотрите, я скипнул шар бездны, и собрался бог маг. Все по закону подлости, все как мы любим. Правильно? Ну, ничего страшного. Я думаю, будет сейчас все хорошо. Главное найти сейчас импресску. У меня, если что, шлемореса есть. Я ролюсь сейчас как на 10 уровне. Но мне нужно, наверное, некромикон найти. Найду некромикон, будет замечательно. Цепочка. И цепочка, и плита хороша. А заметили, как мне разор идет? Очень хорошо идет разорчик. Вертолет. Еще жрец. Так я сейчас троечку за жреца могу. О, сюда. Все. Все. Разорчика мне надо оставить. Я хочу 2 разоров в Т2. Будет у меня 2 разора 2 уровня. Я закидываю туда посох 3-го тира. Они настакают этот посох. Там урон магический будет. Закачаешься. Как-то так сделаю расстановку. И возьму цепочку, наверное, для отхила. Да, я возьму цепочку. Как-то в цепочку уверен. Вот на самом деле, смотрите, у меня сейчас есть посох 3-го тира, но из-за того, что мне его некому дать, он бесполезен. А ну-ка, давай. Некра! Ладно, на цепочку я думаю взять. Думаю взять цепочку. Цепочка имбовый предмет. Вот так вот еще сделаю. Так, мах. О, не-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 не, пожалуйста, не надо, пожалуйста, нет, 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 нет. А можно дум в него, можно дум? Нормально так взорвали минеры. Прикиньте. Антимаг пережил вот такое. Мало ли того, что этот антимаг пережил вот такой вот спам жесткий. Кстати, умников я скипну. Так он еще и 9200 урона мне нанес. 9200 урона нанес. И этого персонажа они не хотят нерфить. Серьезно? Они элементарно могут добавить ему КД на способности, все. И все. Но зачем это делать, правильно? Незачем. Как же у меня бомбит на разработчиков? Они могут эту игру идеально забалансить. Но зачем это делать? О, хорошо, что у того чела сейчас посох не настакан. Я, кстати, тролля скипнул. Я в него как-то особо не верю. У меня идея сейчас совершенно иная. Я хочу играть через прокаст. Через прокаст своих дубликатов. Опа, минер в Т2. Оп, еще один минер в Т2. А мне кажется, хорошая идея эти жрецы. Бэм. Спасибо за винстрик. Сейчас, короче, надо 10 взять. Да, я буду по полной программе сейчас брать 10. Так вот в инкам выйду. 2 мага меня не радуют. Но больше всего меня радует то, что там чел не настакал себе посох. Раз он не настакал себе посох, это хорошие новости. Без настаканного посоха у меня больше шансов на победу. Плюс на мои дубликаты как бы не работает магия.
Импреска. А кто там на каком... Я вот честно, только что у меня из головы вылетело. А какой чел себе там на 15-м раунде на 8-м уровне выбил импреску? Это не он, случайно, который топ-1, ну, который капитан Прайс? По-моему, он. Хотя нет, там чел был внизу, а у этого было куча хп. Ну ладно, короче, не помню. Но вы можете написать мне в комментариях. Напишите в комментариях мне, кто там ко мне приходил. О, нет, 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 нет. Он сделал имбовую тварюку. Ему единственное, что не хватает, только Аганима. Боже, я аж заикаться начал. Не, ну посмотри на эту тварь. У меня нет слов. Просто смыло. Блин, хорошо цветка идет. Соберу в Т3 цветку, будет классно. Хотя на самом деле, вот, кто бы что ни говорил, но вот эта вот цветка только в Т3 играбельна в лейте. А они ее нерфят. Зачем они ее нерфят? По какой причине они ее нерфят? Вообще непонятно. Боже, там идеальный антимаг почти. Почти идеальный антимаг. Единственное, что этому антимагу сейчас не хватает, это гиперстона и аганима. Даже не так. Просто аганим. Даже не надо ему этот гиперстон на скорость атаки. Ему достаточно будет только аганима. У него есть посох 3-го тира, у него будет аганимчик. И он будет взрывать все и все. Я более чем уверен, что сейчас ко мне он придет, и он мне вынесет винстрик. Ну, не винстрик, а просто меня вынесет. Ну, короче, как-то так. Сейчас сделаю такой вот мув. Может, я смогу запрыгать его чистым уроном. Хотя у него есть там маска 5-го тира, поэтому как-то это бесполезно, как по мне. Так. Гоблин, здорово. Как дела? Ты не против, если я здесь присяду тебе на личико немного? Ой-ой-ой, кто-то едет в Next. Кто-то едет в Next. Еще и Doom тебе на лицо. Ой-ой-ой. Пока. Пока-пока. Пока-пока. Отлично. Так, мы сейчас 1 на 1 останемся с этим эльфом, 100%. Тут как бы есть инсектоид, довольно-таки неприятный, но я более чем уверен, что мы останемся 1 на 1 с этим антимагом. Хотя у него такой интересный билд. Эльфы, кунг-фу. Там Манки Кинг 2 звезды, Темпларка уже есть. Ой, знаете, в чем минус этого Манки Кинга? Мне его сейчас нечем контрить. Хотя на самом деле мне нечем контрить антимага. Проблема даже не в Манки Кинге, а проблема сейчас конкретно в антимаге. У меня все персонажи, которые с маной. Все. А для антимага это чистая фармежка. Мне нужна квапа. Мне срочно кровь из носа необходима квапа. Я, кстати, артефакт, точнее не артефакт, а реликвию Шлемареса провтыкал. Не использовал ее по максимуму. Ну ладно, ладно, ошибка есть ошибка. Так, я возьму сокровище Джека, потому что по хпшке у меня все норм, а предметов у меня не норм. Есть шарбезный, но шарбезный мне уже не нужен. Берем лича. Пока что пригодится. Я думаю выйти полностью из инкама сейчас. Может у меня получится адекватной фигуры наролить. Энигма. Хотя на самом деле Энигма ничего не сможет сделать против антимага. Разора я продам, Разор мне что-то вообще не идет. Хотя на самом деле я его сейчас продал, и Разор начнет идти ко мне. Проверяйте. Так, 2 цветки. Я возьму волшебное зеркало, чтобы у меня цвет было побольше. А соответственно это больше чистого урона. И 2 энигмы поставлю. Хотя на самом деле я в энигмы не верю. Кто бы что ни говорил, но мне кажется 2 энигмы это слабо. Если бы у меня было 2 энигмы в 2 звезды, был бы у меня взгляд Азеса, то тогда еще шанс был бы. Не знаю, о, квапа. Можно еще квапу? Я хочу контрольное безоруж. Так, инсектоид, здорово. Как дела? Хочешь приколю? Смотри.
Ну тут в любом случае победа за мной. Инсектоид наказан, хотя он и в топ-3. Всё, я думаю, он вылетел. Я думаю, он вылетел. Там сейчас слишком много урона ему прилетит. Там, кстати, чел на махе меня вынес. Да, все, вылетел челик. Ну там антимаг. Как это в анти... Это хорошо. Дум не будет кидать в антимага сейчас. Сайленс. Ух ты, ё. Так, ну надо брать. Надо брать. По-любому надо брать. И я, наверное, Ниму в 2 звезды соберу. Лучше пусть у меня 2 квапы стоит, а Нима пусть у меня в 2 звезды будет. Что-то мне так кажется. Хотя, наверное, сейчас так попробуем немножко. Не знаю, что сейчас получится. Попробуем как-то так сейчас сделать. Ну-ка. Квапа 2 без руш. Еще без руш. Вот. Вот вы 2 твари имбалансные. Честное слово, 2 тварюки имбалансные. Одна нанесла 11300 урона, вторая нанесла 18000 урона. Серьезно? Ну, этих персонажей не нужно нерфить ни в коем случае, да? Вообще не нужно. Один тварь, которая без КД юзает свою способность. Вторая тварь без КД кидает свою палку. Да кинь себе в морду себе свою эту палку. Не надо балансить. Вообще не надо балансить этих 2 персонажей. Вообще. Меня от разработчиков бомбит. Честно, они специально, наверное, такие обновы выпускают, в которых они не балансят специально антимага, он полгода тебя потом начинает, ну, во все щели долбить. Ну, они специально так делают, походу. У меня иного объяснения нету. Вот реально нету иного объяснения. Если бы антимаг не юзал каждую секунду свою способность без КД, то не было таких приколов. А Манки Кинг бы не кидал свою палку вечную. Это, это элементарно забалансить. Сделать просто 2 играбельных персонажей. Нет, мы сделаем 2 имбалансных персонажа, которые будут выносить как в этом патче, так и в следующем патче. Просто представьте на мгновение себе Манки Кинг, который будет кидать вечно свою палку с рапирой. И с Battle Fury, которые апают. Там все, там торбо будет. Ладно, кстати, я не смог реализовать посох 3-го тира, потому что сам дурак. Хотя, почему я дурак? Мне не пришел разор адекватно. Он не падал вообще. Он у меня в Т1 был всю эту игру. БКБ. Найс. Мне нужен был рефрешер и некромикон. Честно, у меня есть шанс. У меня есть шанс. Сейчас как-то попробую. Я попробую так как-то сейчас сыграть. 2 жреца это лишнее. Не знаю, может я сейчас успею как бы безоруш адекватно накинуть. Мне надо, чтобы 2 квапы кинули безоруш свой. Ну-ка попробуем сейчас так. Один скилл. Один. Короче, мне нужен некромикон и мне нужен рефрешер. 2 таких предмета мне необходимо. Упадет рог войны, будет классно. С рогом войны там вообще будет без шансов. И 2 вот этих вот предмета я сейчас закинул в квапу. Мне нужно, чтобы квапа обезоруживала налегке, на одном дыхании. 2 минера дают чистый урон, поэтому я бы такой, чтобы мне 2 минера пришло... Не чистый урон, физический урон. То сейчас начнется потом. Мне нужно 2 минера. 2 минера в 2 звезды. Сейчас следующий раунд. Надеюсь, мне выбьется рефрешер либо некромикон, а лучше и то, и то. Ну, короче, сейчас мы посмотрим. Надо, кстати, сейчас будет импресс-слайд поставить грамотно. У меня как-то они неграмотно стояли, я лучше поставлю их наперед. Хотя я... Ну, это даст мне некоторое время, чтобы антимаг не заюзал свою способность. Поэтому я сейчас 2 импресски поставлю наперед, пока антимаг будет... Вот, спасибо, спасибо. Спасибо, боже, спасибо, бог рандома. Спасибо тебе за то, что ты дал мне рефрешер. Спасибо. Молодчага, красава, лучший. Но надо сейчас будет 2 эти импресски поставить грамотно наперед. Не знаю, конечно, получится ли у меня свапнуть или нет. Сейчас, где мы...
концы тут. Тан-тан-тан-тан. Наверное, как-то сюда, как-то вот так вот. У меня довольно-таки слабые импресски. Они могут даже не пожить. А ну-ка. Смог, не смог? Давай. Ну ладно. Несколько секунд у меня было излишне. Несколько секунд. Ну, как бы, ну, просто плевать. Просто челу плевать. Ну, Гримтач засумоненный в 3 звезды, это, конечно, то, что доктор прописал. Надо попробовать руку войны найти. Да, попробовал. Лучше бы я попробовал найти Некра. Как по мне, Некра бы мне больше дали. Хотя, на самом деле, если бы они суммонили мне до сих пор Гримтачи, то это было бы печально. Мне нужно, чтобы грамотно присуммонился персонаж. Присуммонится грамотно персонаж, будет все отлично. Мне нужен его Дум. Да и в целом мне даже не Дум нужен, мне нужен просто хороший персонаж. Хороший суммон, адекватный суммон, и все. Я, кстати, БКБшку, наверное, накину все-таки в этого орка-жреца. Ну, тоже его Дум может накинуть, Дум моего орка-жреца, и все. И близко оставить не могу их. Ладно, сейчас попробуем. Опять Гримтач. А кого ты еще засумонил? Марси? Спасибо. Хм. А где его Гримтач? Еще что-то не понял. А, вон он. Получается, он ваншотается просто. Хм. На самом деле мы сейчас с ним играем на таких тонких моментах. Один грамотный засуммоненный персонаж от моего орка-жреца и все. Ему хана. Я представляю, насколько ему будет обидно. А насколько мне будет приятно. Нет! О, думчик. Ну и в кого ты закастил свой дум? Давай, в антимага. Все, ханарики тебе. Ой, ханарики тебе, молодой. Ой, ханарики. Ой, обезоруж прилетел. Ой, думчик, хилиться не можешь. Ой-ой-ой, еще и стаки скинул. Ну все. Ну все. Давай повторим. О, яичко. Но мне некуда яйцо это юзать, кстати. Давай. Сейчас такая тонкая игра. Давай. Так, тролль. Тролль, бабка, отлично. Это нравится. Да! А чё его так просто в этот раз вынес? Ну, просто 2 нужных персонажа мне засуммонилось. 2, и все. Он гритеров поставил. Он поставил гритеров. Что, поиграл на имбе? Поиграл на имбе? Не вышло поиграть на имбе, да?
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, не вышло поиграть на имбе. Какая незадача. Это было сложно. Вот смотрите, смотрите. Вот напишите сейчас в комментариях, согласны ли вы со мной или нет. Смотрите, антимагу добавляем на КД на способность, все, он становится не такой имбой, он просто становится играбельным, приятным персонажем. Второе. На Манки Кинга мы делаем следующее. У него юзается палка, но с условием, что палка не будет стакать тычку с других юнитов задетых. То есть, смотрите, он палку юзнул, все, ему нужно, чтобы юзнуть эту палку, нести еще снова 4 тычки. Это будет не имбалансно, это будет играбельно. И все-таки на третьем уровне Манки Кинга я бы сделал бы стан на 1 секунду. Всего лишь. Потому что 2 секунды это слишком много. 2 секунды это слишком много. Даже если сделать вот такую механику, как я только что сказал по поводу палки, что она не будет стакаться об других юнитов, то это будет балансно, потому что Манки Кинг успеет за 2 секунды настакать еще одну палку. А так с 1 секундой там, ну, будет хотя бы окно небольшое, чтобы хоть что-то бы юзнулось против этой палки. Потому что это имбово слишком, серьезно. Это слишком имбово, что у него палка 2 секунды на третьем уровне за 3 тычки. То есть там 3 тычки нужно нанести, а каждая тычка стакается об другого юнита. Это слишком имбово. То же самое с антимагом. У него нет КД на свои способности. Кидаешь ему агоним, и он каждой тычкой кидает тебе ульту в лицо. Это адекватно? Это неадекватно. И вот они завтра выпускают патч баланса с дебафами, точнее с нерфами того, кого не надо, с балансами того, кого вообще трогать не надо. Ну, кстати, вот еще одна причина, почему этот чел, кстати, не особо понимал, как меня контрить. Смотрите, он просто поставил морских под таким антимагом, и он бы меня сносил, потому что я в основном бил его способностями. Немножко, конечно, у меня не получилось сделать то, что я хотел, у меня бесполезный лежал посох 3-го тира, согласен, но не всегда получается то, что ты хочешь, то, что ты задумал, потому что тебе элементарно может не идти. У меня разоры стояли до какого момента в Т1? До какого момента у меня стоял разор в Т1? Да, хрен знает какого. Можно было бы дальше, конечно, продолжить на охотниках играть, поставить туда мантию закинуть. Кстати, по-моему, мантия мне пришла первым предметом. То есть, когда я перерабатывал в 4-й тир предметы, то, по-моему, мантия мне пришла первым предметом, если не ошибаюсь. И это жестко. Был бы у меня какой-то антимаг, либо же Манки Кинг снова. Это было бы слишком имбово. Правильно? Правильно. Ну, короче. Следующая мета, я думаю, будет еще жестче, потому что там рапиру можно будет выбить с 5-го тира сундука просто. Не с 1% шансом, а вот из рандомных 3. Круто. Спасибо за баланс. Спасибо за баланс, родные. Спасибо. Да. Ну, в общем, добавить у меня больше нечего по поводу этой катки. Катка получилась сочной, классной. И я рад, искренне рад, что я смог вынести инсектоида, и я смог вынести вот этого вот чела, который играет на гритерах через 2 имбовых персонажей. Ну, там не на гритерах, а на этих играл, как там, на эльфах кунг-фу он играл, через Манки Кинга и антимага, поэтому я рад. Я рад, что я смог на нестандартном билде занять топ-1. Все, я рад. В общем, что думаете по поводу этой катки, вы напишите в комментариях. И, ребят, не забываем ставить свои лайки. Лайки очень важны для меня и для развития канала. Всем спасибо за просмотр. Не забываем подписываться на мой YouTube канал и на мой Telegram канал. Telegram канал закреплен в описании и в комментариях, а также на вашем экране появится QR-код. Всем удачи!